Ему холодно, и в этот период необходимо, несмотря на то, что температура постепенно повышается, ребеночка нужно уложить, укрыть и согреть руки и ноги. Не использовать в этот период холод, который обычно приемлем в других периодах лихорадки. В этот период нужно обеспечить им полноценное витаминизированное питье и питание. Пища должна быть легко усваиваемой, витаминизированной и э, измельченной, так чтобы хорошо воспринималась организмом даете большое количество жидкости. Это отвар шиповника, отвар ромашки, череды, липы. И э, питье это должно быть не горячим, теплым или комнатной температурой. Если в этот период появилась боль в горле, можно применить э, полоскание э, отваром ромашки, отваром шалфея, или же можно взять свежие или высушенные листочки мяты и рассасывать их. Они тоже хорошо снимают боль и воспаление в горле. При втором периоде лихорадки, когда э, теплопродукция и теплоотдача уравнивается и возникает, вот температура держится на одних цифрах. Предположим, она повысилась до 39 или 40 градусов, или 38, неважно какая цифра, и держится длительно на протяжении какого-то времени. При этом ребенок может испытывать чувство жара. Кожные покровы становятся красными, гиперемированными. И может быть даже в этот период очень сильная, интенсивная головная боль, галлюцинации и даже бред. Этот период очень опасен, поэтому важно за ребенком наблюдать, самолечением не заниматься однозначно. Но в этот период можно э, применить э, простые физиотерапевтические меры воздействия для того, чтобы усилить теплоотдачу. Мы можем применять в этот период холод и уксусное обертывание, и холодный компресс на лоб, на крупные сосуды. Еще хочу обратить ваше внимание на то, что вот в этот период, во второй период, очень важно давать большое количество витаминизированного питья комнатной температуры. Нельзя горячего ни в коем случае. И что касается третьего периода, когда мы замечаем, что температура снижается, она может снижаться постепенно, что очень хорошо переносится организмом, и может снижаться быстро, критически. Поэтому следите за тем, как снижается температура, и обязательно тоже давайте ему э, можно давать крепкий чай с лимоном, можно давать опять же таки отвар шиповника и все вышеперечисленные травы. И меняйте своевременно нательное и постельное белье, создавайте ему режим постельный. А что касается меда, к примеру. Что же касается меда, я хочу сказать, что если мед собирается в экологически чистых районах, то, естественно, польза от него огромная. Если мед собирают и потом применяют в тех районах, где проходят... Автотрассы, где э, есть много заводов, фабрик. Естественно, все эти растения адсорбируют на, себе, на себя эти вредные вещества. И потом, естественно, ну, у ребенка возможна аллергическая реакция в лучшем случае. Ну что ж, Светлана Анатольевна, спасибо вам большое за советы. Я думаю, что наши телезрители обязательно ими воспользуются. Что ж, до следующих встреч с вами. Гадаю, ні для кого немає секрету в тому, що мед дуже корисний продукт. Він є незамінним помічником восени та зимою, коли починається сезон простудних захворювань. Вживаючи мед полегшується кашель, укріплюються м'язи серця, поліпшується травлення та ще багато чого іншого. Кількість сортів меду дуже велика, але все-таки який з них найкорисніший? Як визначити натуральний якісний продукт від неякісного? І чи правда, що у мед немає терміну придатності? Про все це ми пропонуємо вам дізнатися у нашому наступному сюжеті природний еліксир здоров'я та молодості. Цілющі властивості меду відомі з давніх часів. Так на Русі мед завжди відносився до категорії вічних цінностей. Він стояв на рівні із золотом, діамантами і трояндовою олією і був дуже коштовним та вигідним продуктом. За часів монголотатарського іга медом і воском платили данину та називали мед їжею богів, вважаючи його символом здоров'я, довголіття, благополуччя та багатства. Великі філософи і вчені відзначали, що той, хто хоче довго прожити, зберегти свою молодість, обов'язково регулярно повинен вживати в їжу мед. Сьогодні ж він залишається природним еліксиром від багатьох захворювань, а також використовується в косметології та виробництві. Мед – кількість там мікроелементів, ферментів, які способствують обміну віществ. во Прежде всего, Очень большой комплекс витамин. Гречанный мед идет, э, улучшает состав крови, обогащен железом. Э, акация это противоаллергенный мед. При сахарном диабете его можно употреблять. Вот. Э, подсолнух очень хорошо для желудокишечного тракта. Вот под, с подсолнухом разнотравия. Вот. Липа это антисептик, как жаропонижающий при простудных заболеваниях. Мед класифікується за рослинами медоносами. Зазвичай важко зібрати якийсь один сорт меду, оскільки в місцях збору пилку квітнуть одразу декілька видів медоносних рослин. Тому ціна меду завжди відповідає певному його сорту. Так кожен із видів меду відрізняється за своїм кольором, смаком та складом. Але який би сорт ви не обрали, в ньому будуть всі речовини, які необхідні для нормальної життєдіяльності людського організму. Если говорить о пользе, мед, в принципе, качественный весь, Вне зависимости от того, приобретете вы его за 33 гривны, либо за 80 гривен баночку. Просто имеет значение, откуда его привезли, и имеет значение, сколько его собрали. И как он трудно достается. Как и по оттенкам, так и по вкусовым качествам мед разный. Мед имеет три степени кристаллизации. Мелкая, средний и крупный. Крупную напоминает, если взять, допустим, подсолнечник, либо гречку, он напоминает будет как сахар. Ярко выраженный так. Но это не сахар. Это просто крупный кристалл меда, кристаллизация меда. Есть мягкий, как допустим, взять липовый мед. Он мягкий, он нежный будет больше. Соответственно, и по оттенкам. Не меньше корыстными для здоровья и красы нашего организма ей продукты в Прополис – это как природный антибиотик. Он убивает все микробы, которые не нужны в нашем организме. Будем говорить так. Тоже и при простудных заболеваниях, и при инфекционных заболеваниях. Очень много, конечно, способов применения для того, чтобы организм было легче. Вот. Убивает все микробы, которые нам не нужны. Пыльца перга – это как комплекс витаминов, насыщаем наш организм для того, чтобы боролся со всеми проблемами тоже. Вот маточное молочко э, тоже, иммунитет очень хорошо укрепляет. Э, это как жизненный биостимулятор, который заряжает наш организм для борьбы со всеми, со всеми проблемами. Але от того, где и как вы будете зберігати мед, та продукты в буде будет зависеть их по термин придатности. Так, наприклад, мед необхідно тримати в сухому місці при кімнатній температурі, захищаючи його від прямого попадання променів сонця. Якщо ж температурний режим перевищити більше 40 градусів, мед втратить свої корисні властивості. Тож треба за цим слідкувати. Мед навіть либо його через неділю, якщо перевірить його через п'ять літ, не втрачає своїх цілебних слідств. Поняття прошлогодні і этого року можуть у людей различаться, так як він вже кристалізувався. Але по полезності у нас стається такое ж саме, як його тільки его открыть Якщо даже зородачі через 10 он він буде же вкусный, такой же полезний, він не теряють своє сост. Ну і если соблюдать условия хранения меду. Правильне вживання меду також має велике значення. З дитинства ми звикли його додавати в гарячий чай замість цукру. Напій виходив солодкий та ароматний. Але про те, що в гарячій воді мед одразу... втрачає свої цілющі властивості, ми, звичайно, навіть не здогадувались ни в коем случае не кладем горячий чай мед. Мы лучше возьмем ложечку и как говорится в прикусочку вот, и запиваем тогда тепленьким чайком. Вот это вот самый лучший способ применения. вот можно точно так же утром в стакан воды расколотить и вечером в стакан воды расколотить и залпом выпить это вообще будет для желудок-кишечного тракта на первом месте. 75 100 грамм это вот нормально можно принимать меда каждый день. Это, это, если нету сахарного диабета, если нету там других каких-то таких основных проблем. Вот до 100 грамм можно запросто применять. Я ем понемножечку, я с творогом очень люблю его. Просто люблю с орехами грецкими, люблю его. Ну, в принципе, так вот. И так понемножечку беру, люблю его поесть. Вот. В общем, короче я люблю, как пчела. Я в лекарство ложу, вот, для сердечное, вот, печем много с медом. Ну, Без меди, по-моєму, без меду зараз не можна. Кожне ложку ложку обязательно. То, что сахар так лучше медика взяти на завтрак. Муж Мужче работает. Утречком встав бутербродик, з медиком с'їв і вже сидне. Отже, тепер ви знаєте, наскільки корисний і цілющий натуральний мед. І ми рекомендуємо вживати його регулярно, але дотримуючись всіх тих основних правил, які ми вам перерахували. Тож смакуйте медом та будьте здорові. На сьогодні все, шановні телеглядачі. Я бажаю вам та вашим родинам злагоди і любові. Бережіть свою сім'ю, і нехай в ваших домівках панує лише гарна погода. Всього вам найкращого. Зустрінемось наступної неділі.